Всем привет! Сегодня мы расскажем вам про отопительную печь Бахта, производства Прометалл, и чугунного конвектора Лира для данной печи, производства город Воронеж. В данной печке используется технология монолитного литья, а за основу взят чугун ЧХ-1. По-моему, температура окаливания 550 градусов, а содержание хрома в составе дает нам более повышенную износостойкость к перепаду температур. Как говорит производитель, технология позволяет отливать им изделия любой формы, и логично, что данная печь должна быть износостойкой и технологичной с точки зрения производительности тепла. Итак, Бахта. Рассмотрим основные моменты. Монолитная конструкция, топится дровами и углем. По паспорту мощность 12 кВт, если топим дровами, и 18, если углем. И общая отапливаемая кубатура это 360. Но, конечно, все зависит от конструктива помещений и от теплопотерь. В комплекте уже есть заводской шибер, советую им активно пользоваться, вещь рабочая. И, кстати говоря, он чугунный, что, соответственно, продлевает срок его службы. Что касаемо закладки дров, необходимо закладывать полностью всю топку для того, чтобы процесс горения шел на ребра стенки для получения максимальной теплоотдачи от печи. В печке уже есть родной зольный ящик. Внутри мы видим, что это чугунный колосник. И на верхней поверхности у нас имеется варочная, скажем так, панель двух разных размеров. Стекло дверцы отличное, это стекло неокерам 4 мм толщиной. Особо не коптится из-за наличия шторок. Легко чистится, кто-то скребком чистит, кто-то даже лезвием простого канцелярского ножа, а потом протирают тряпкой. Главное перед топкой почистить. Забивается только если углем будете топить, потому что там очень много сажи, и дверцы шторок закрыты. Тогда в этом случае оно тоже закоптится. Кстати, отличительная особенность то, что дымоход можно выводить как сразу наверх, так и сзади. То есть там есть специальное отверстие, дымоход можно вывести за стену. В каких-то случаях это очень удобно с точки зрения монтажа. Итак, а сейчас поговорим о температурах во время процесса сгорения. Итак, в рабочем режиме температура задних стенок доходит до 350-400 градусов. Передние же ребра нагреваются до 300 градусов. Верхняя часть печки нагревается 300-350 градусов. Далее идет самая горячая точка. Это стык между печкой и лирой. На стыке, как раз таки, где находится шибер, температура достигает 350-400 градусов. Далее идет сама лира. Это примерно 250 градусов. Далее одноконтурная труба это порядка 200 градусов, и самая холодная точка у нас входит уже это сэндвич-труба, порядка 90 градусов по Цельсию. Кстати, что касаемо лиры, это не только элемент декора, но она еще дополнительно добавляет порядка 1,5-2 кВт к мощности всей печки. Итого в пересчете это примерно 2 года окупаемости по сравнению с обычным электрическим конвектором. Сейчас более подробно про данный конвектор Лира. Это монолитный чугун, весит 49 кг. Что касаемо диаметров, на стыке с печкой это у нас диаметр 130 мм. Далее у нас расхождение на 2 канала по 90 мм. И сверху у нас выход под одноконтурную трубу 115 диаметра. Заужение сделано специально для того, чтобы теплый воздух горячий максимально долго оставался внутри лиры. И, соответственно, вот эти вот чугунные струны, назовем их так, они здесь не просто так, они создают своего рода конвекцию, они нагреваются, и горячий воздух проходит через лиру, тем самым мы и получаем эти 1,5-2 кВт тепла. Мы также прикрепим видео от производителя, где есть замеры и показано, как это работает уже с необходимыми техническими приборами, где вы можете увидеть эти цифры. Что касаемо дымохода, который идет после конвектора Лиры, на сайте производителей в их каталогах указан бренд Ferrum. Здесь он также использован. У данного производителя есть уже крашеные дымоходы, то есть они покрашены в черный цвет, чтобы это красиво выглядело. Также сэндвич-труба покрашена в черный цвет, и проходное ППО, а это самое жароопасное такое место, откуда и возникают пожары, также можно покрасить в черный цвет. И наши рекомендации: не экономить на дымоходах, использовать их хорошие, потому что это ваша безопасность. Всем спасибо за просмотр. Если у вас остались какие-либо вопросы про данную печь, пишите нам в комментариях.